Помогите! Кто-нибудь помогите мне! Я не готов к этому. Может быть, я должен прочитать руководство? Хотя нет, чтение для ботаников. Я умру? Я умру. Я не готов умирать. Но, может быть, это было бы хорошо, спокойно, расслабляюще. Тебе не надо делать что-либо, когда ты мертв. Макдональдс все еще открыт? Они открыты круглосуточно, правда? Дерьмо. Слишком поздно для МакГриддлда. Подождите. Разве они не подают завтрак весь день? Ништяк, чувак. Я получу блины. Мы не обслуживаем! Мы не обслуживаем! Хорошо. Макдак закрыт. Видимо, я умру голодным. О, да. Ты получил блины? Там было закрыто. Ешьте отлично, даже поздно.